Я вновь должен вернуться к особым качествам общенационального лидера Гейдара Алиева, который, на мой взгляд, вот эти качества в данном контексте именно кадровой политики проявились наиболее рельефно. Речь идет о его умении подбирать кадры по наиболее важным направлениям государственной деятельности и формировать механизмы мотивации, которые в то время никак не были связаны с материальным стимулом. Но они были связаны с идеальным образом Азербайджана, сильного независимого государства, авторитетного игрока на международной арене, который достигнет справедливого решения вопросов, связанных с территориальным конфликтом вокруг Нагорного Карабаха, и в конечном счете страны, которая будет развивать свои политические и экономические практики, опираясь на дружбу, опираясь на поддержку и партнерство с Российской Федерацией. И мне кажется, что сейчас мы как раз живем в тот момент, когда все эти тенденции, намеченные в эпоху Гейдара Алиева, наконец обретают уже достаточную весомость как со стороны Азербайджана, так и со стороны Российской Федерации. И еще один фактор, который, как мне кажется, предопределил успех азербайджанского странового проекта, это идеологическое сплочение общества. В Азербайджане, безусловно, есть оппозиция, есть люди, которые высказывают альтернативные точки зрения на то, как именно и по какому пути необходимо развивать и политическую систему, и экономику страны. Но я бы сказал так, часто бываю в Азербайджане, общаюсь с политиками, принадлежащими к разным политическим группам, разным по убеждениям. Подавляющее большинство из них это тоже патриоты. Это люди, которые не переносят свое отрицание каких-то действий власти на государство в целом. Они критикуют, но они не вступают в системный конфликт, не разрушают, а предлагают альтернативу. И вот в этом уважительном отношении разных политических сил друг к другу в Азербайджане, как мне кажется, тоже скрывается еще один залог того странового успеха, который превратил и экономику Азербайджана, и социальную сферу в одну из самых динамично развивающихся на всем постсоветском пространстве. Чтобы понять Азербайджан, нужно побывать в Баку, это безусловно так, но обязательно нужно побывать в азербайджанских регионах. Когда человек вступает в Габале в парк развлечений и понимает, что это сопоставимо с Диснейлендом, а это провинция по большому счету, да, то понимаешь, что мудр тот правитель, который выстраивает не только столицу как зеркало успеха, да, победа в конкурсе Евровидения, красивые гостиницы, блестящие отели, которые строятся к Евровидению 12. Это не только кто создает сильную и боеспособную армию, которую мы видели на прошедшем в Баку военном параде, но это и тот, кто понимает, что жизнь человека начинается с того места, где он родился. Его маленькое село, маленький город, где его родственники, где его родители должны чувствовать себя в таком же комфорте и в таком же внутреннем удобстве, что и избалованные столичные жители. И поэтому всем тем россиянам, сидящим здесь в аудитории, которые еще не бывали в Азербайджане, я бы порекомендовал, конечно, прежде всего выехать за пределы Баку и почувствовать, чем живет, что ощущает эта страна, которая, с одной стороны, бурно движется в 21 столетии, устремленная вперед, а с другой стороны, свято хранит те традиции, которые впитываются в каждом азербайджанце с молоком матери. Уважение к старшим, уважение к своей малой родине, ощущение причастности к самому понятию азербайджанец мира. Неважно, где ты живешь, в России ли ты живешь, на Ближнем Востоке, в Турции или в самом Азербайджане. Вот это ощущение общности, сплоченности народа, как раз, как мне кажется, то, что было также приобретено азербайджанством за последние 20 лет. И этот фактор
мы тоже должны учитывать, когда пытаемся понять и познать секрет странового успеха Республики Азербайджан. Ну и в завершение я хочу сказать, что Азербайджан молодая страна. Девушки любят стильно одеваться, молодые люди, как их сверстники в России, хотят покупать красивые машины. Это радует. Почему? Потому что это значит, что качество жизни улучшилось настолько, что уже люди могут себе это позволить. Баку как город выглядит ничуть не менее гламурно, чем Москва. Но это только внешняя сторона, а внутренняя сторона состоит в том, что успех и для страны, и для каждого человека – это всегда вызов. Желание стать на ступеньку выше, желание достичь чего-то большего. Если ты достиг материального достатка, но не двигаешься дальше, ты рано или поздно его потеряешь. Россия в своей истории испытывала такие периоды. И мне хочется пожелать нашим, могу сказать, моим азербайджанским друзьям и коллегам, всем тем молодым людям, юношам и девушкам, которые сегодня собрались за этим столом, любить, уважать успехи своей страны, успехи своих друзей и соседей, но самое главное быть постоянно мотивированными, потому что успех и страны, и личности возможен только тогда, когда ты четко знаешь цель, ясно понимаешь мотивы и самое главное знаешь, каким образом этого достичь. И вот успех страны – это успех в конечном счете каждого азербайджанца. А поэтому я еще раз уже на последние 2 месяца произносил в завершении слова поздравления с этой датой, 20 лет независимости. Азербайджану, на мой взгляд, есть чем гордиться, есть что показывать, но еще больше есть что завоевывать впереди. Большие задачи, которые, я очень надеюсь и верю в это, мы будем решать вместе в стратегическом партнерстве между Азербайджаном и Россией. Спасибо за внимание.